И снова добрый вечер, друзья. С вами, как всегда, Доберман. И, конечно же, мы сегодня будем что-то пить. И обязательно об этом поговорим. Сегодня в мои цепкие лапки попался вот такая вот баночка. Castle Rouge. Вообще, раньше я такое пиво встречал только в бутылках. И мне кажется, оно было немножко другое. Насколько другое, точно не вспомню. Кажется, оно было намного крепче. Тут у нас написано, что 8 градусов, а в бутылке, если мне не изменяет память, 11. Но, как говорится, это не точно. Это у нас бельгийское пиво, честный объем 0,5, за что уже респект и уважух. Ну что ж, давайте попробуем. Попробуем открыть. Оп. О, вишневая. Вишенкой даже пахнет отсюда. Как ни странно. Пены много не дает. Цвет такой, цвет вишневый, в общем-то. Правда, я не очень понимаю, чем вишня у нас может отличаться от черешни. Может, это черешневое пиво? Может, и черешневое. Но запах приятный, как ни странно. Как ни странно, запах приятный. Попробуем на вкус. Интересный вкус, кстати. В меру сладкий, то есть он не приторный. Горечи нет никакой вообще, понятное дело. Больше это похоже, наверное, даже не на пиво, а на вино. Да, прочитать тут, из чего оно состоит, не представляется возможным, потому что это вот на такой наклеечке. Если попробовать по-бельгийски почитать, по-бельгийски я пока еще не умею. А по-английски тут чего-то не написано. Да, только адрес по-английски написан. Поэтому не знаю, что из чего пиво состоит, но, наверное, по нашей классификации это все-таки не пиво, а пивной напиток. Хотя тут непонятно, не написано, не видно. Наслаждаться этим можно. Закуски. Вот к такому пиву я даже не знаю, какую закуску посоветовать. Наверное, все-таки никакой. То есть однозначно это надо пить, когда жарко. Когда холодно, хоть и 8 градусов довольно много для пива, но это не вариант. Причем пить большими глотками даже не хочется. Это надо пить вот мелкими глотками. Подойдет это для мальчиков и девочек. Более возрастные люди, наверное, не поймут такого вкуса пива. Ну, потому что, скорее всего, они выберут просто вино. Про закуски сказал, про возраст сказал. Что еще ж такое сказать-то? Да, пить можно. Возьму ли это я второй раз себе? Не знаю. Наверное, вот для девочек я бы взял бы такое. Кто любит послаще, не любит горькое пиво. Да. Ну что ж, друзья. Последний бокал будет питься за вас. За ваши лайки, за ваши комментарии, за то, что вы ждете видео, выходящих с пугающей периодичностью. Ура!